Я чувствую себя виноватой, потому что прервала неожиданную вагинность. Конечно, были на те аргументы, и это мое уважительное решение, но без подписи. Здесь, в этом случае, чувство вины смешивается с работой горя. Горе – это расставание или потеря близкого человека. Работа горя длится год. И чтобы пережить горе, нужно пройти несколько стадий. Нужно сперва прокричаться, проплакаться, а потом обязательно говорить, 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 пока легче не станет. Вот где-то месяц будет тяжелое состояние, вот. а потом станет легче, легче, легче. Будет иногда возвращаться человек в эту ситуацию. Да, это будет. Вот, в течение года. Если а, это продолжается более года, то это уже посттравматический синдром. Его уже нужно лечить. То есть человек не пережил. Люди, которые на похоронах не плачут, вот их лучше расплакать, с ними лучше поговорить. Пускай говорят, потому что иначе они попадут вот в этот синдром. Что в этой ситуации? Здесь э, почему легче, к примеру, пережить выкидыш, вот, а аборт не так легко? Потому что человек сам это решил, это взвешенное решение. Ну и, в принципе, можно ведь всегда обратиться к Богу, сходить в церковь. Я порівнюю себе з подругами і розумію, що мама я не дуже добра бо багато часу проходить в роботі. І здається, що мій чоловік в цьому правий. Може звільнитися з роботи Наталя. Здесь я посоветую провести для себя самої таку техніку. э, на кружочек, кружочок, От тарілку можна взять, да, кружочок обвести. От. І це ваша життя. Далі ви й ділите по сегментам. Да, допустим, работа у меня занимает столько-то, семья столько-то, отдых столько-то, хобби, все остальное. Потом посмотрите на свою жизнь. Что вы видите? Вы довольны этой жизнью? Ну, скорее всего, нет. Тогда что вы делаете? Вы берете по значимости их раскладывать, по важности в жизни. Да, допустим, там, любовь – это самое главное у меня в жизни. Да? Там, потом идет там, работа. А потом вдруг семья почему-то. Да? И потом с, э, с другой стороны начинаем это все от себя убирать. Вот. Мы лишаем себя работы, например, если она крайне стоит. Лишаем себя работы и пытаемся прочувствовать, а как я буду жить без этой работы? А что я буду делать? Вот у меня сегмент из жизни такой выпал. Чем я его заменю? И вот так вот потихонечку отбираем все. Получается, что мы начинаем наполнять жизнь по-новому, мы начинаем жить заново. И смотрим дальше. Чего же в нашей жизни в действительности не хватает? И смогу ли я без этой работы жить? Не превращусь ли я в домохозяйку, которой муж доволен не будет, которая будет нервная и которая будет виснуть вечно, -вечно в одноклассниках. Последнее, что нужно сделать в этой технике, это нарисовать идеальный круг жизни. Вот так, как я хотела бы жить. Вот та жизнь, которая для меня идеальная, нарисовать ее. И тоже будет понятно, чего, каких компонентов не хватает. Может, там путешествий не хватает для того, чтобы получать удовольствие от жизни. Должна быть мечта в жизни, должна быть, быть какая-то целька, целька, целька. Да? Думаю, стоит сделать эту технику и далее рассказать мужу, что с ней будет и какая она будет без вот этой вот работы. Возможно, есть выход работы на дому. Но она сама это придумает, когда поймет, как ей жить без работы. Может быть, она найдет действительно выход лучше. Может быть, есть возможность неполного рабочего дня. Все возможно. Потому что потом возникнет чувство вины, вот это вот экзистенциальное, того, что я не состоялась как бизнесвумен. Я здесь не состоялась, я здесь не состоялась. Да, я состоялась как мама. А детки уже выросли в этот момент. Я ненавиджу своїх батьків, бо вони винні в тому, що я не так виглядаю. Зі мною ніхто не знайомиться, мене не навчили ніяк доглядати за собою, ніяк не боятися чоловіків. У мене немає друзів, нікого немає. Без підпису. Здесь я бачу, що людина, яка респрашує та не совсім самостоятельна. При тому, що. обвиняет родителей да, в своей несостоятельности. Сама для этого, по-видимому, ничего не делает. Я понимаю, что это бессознательные вещи, что она не виновата в этом, что она сама мучается. Но тут я посоветовала бы есть очень много женских тренингов по Харькову и вообще по Украине. Они достаточно недорогие можно найти, где обучают и имиджу, и стилю, и искусству гейши. И любви к себе, и уважению, и очень-очень много всего в этих курсах есть. они психотерапевтические группы есть, то есть можно будет посетить такие группы. Ну нету, если возможности. Как себе помочь в этой ситуации? Нужно написать письма маме и папе, которые никогда она не отправит. Но в них написать все, что нагорело, обвинить во всем, что... В чем можно. Сложили листики, на следующий день перечитали, поняли для себя, идем дальше. Дальше мы ставим себя на место мамы, которая живет именно с этим папой. И как я себя буду вести на месте мамы, вот прямо от самого рождения ребенка, как я буду воспитывать этого ребенка. Потом обратно в себя, снова в папу. Как жить с этой мамой, как вот он будет воспитывать этого ребенка, как он будет помогать в воспитании. Дальше, когда мы это все пережили, уже можно по пунктам записать, а что же родители, правда, что неправильно сделали. Да? И начинаем воспитывать родителя в себе. Потому что вот эти вот обиды, они не на реальных родителей, а на родителя в себе. Вот нужно вырастить идеального родителя. Для себя. И стать для себя родителем. То есть ей... Нужно э, далее встать на место обоих родителей, стать двумя родителями, и как бы она тогда воспитывала бы себя, и далее простить родителя в себе, простить себя, опять же, за то, что я несовершенна, никто несовершенен. Деві образи, страхи та уявні провини. Кожна людина має свій внутрішній ресурс, щоб відчувати себе щасливою. Тож просто дозволяємо собі бути щасливими. Життя ще простіше. Ми чекаємо на ваші історії та питання. Все буде добре. Думки матеріальні і кожна зустріч у нашому житті не випадкова, бо ми самі її замовляємо. Всю життє не завжди бізло на мужчин. Меня очень многие любили, ну и я. Наверное, самая счастливая женщина, потому что у меня была школьная любовь, у меня была любовь с первого взгляда, любовь, которая длилась долго, но замуж почему-то так э, и никто не взял. Я узнала, что на самом деле у него есть жена и дочь. Практически всегда любовный треугольник счастья никому из участников этого треугольника не приносит. Коханим та потрібним необхідність для кожного. Здається, що приймати любов простіше, ніж її давати, але й тут є питання. Не кожен уміє насолоджуватись відносинами, не шукаючи в них проблем, не підозрюючи партнера і не тероризуючи недоречними ревнощами. Чоловіків тиранів потрібно або каструвати, або саджати до в'язниці. Не важливо, мужчина біжать жінок. Ви ж хрупкі, красиві. Коли піднімається високий рівень страху, ми не можемо асизнавати і. Понимать, что происходит на самом деле. И мы не видим выхода, самое, что ужасное. Наши женщины, им не хватает любви, ласки. И на самом деле, к сожалению, это говорит о том, что самооценка этих женщин все-таки занижена. Жить с алкоголиком можно, только вот возникает вопрос, нужно ли с ним жить. Яку король людина відводить собі у відносинах зі світом, складається ще в дитинстві. Дитина кохана, й улюблена в родині, приймає любов світу до себе як належне. Важна тим більше батькам, а тому, що внутрі кожного рібенка іспитува цілу бурю емоцій. и поэтому важно говорить с ними на языке чувств и эмоций. ты свою дитину дорослым, дитина еще чувствует повагу или любовь до себе в родине, меньше шукает авторитетов на улице. Семейное життя – шлях складной работы не только двух людей, человека и дружины, но и двух их родин. А мама – это сущий ужас. Она сказала, что я его сыну не подхожу, что смотрюсь на его как бы, уровне ужасно. Я должна спасти сына. Но у нас отношения хорошие со свекровью. Мы становимся бабушками, дедушками. Это здорово. И каждый раз в любом возрасте можно находить вещи, которые будут нас вдохновлять, позволять нам жить очень такой красивой интересной жизнью. Мы не поддерживаем ни одной конкретной психологической школы, мы не поддерживаем религийных течей. Наши эксперты – досвеченные практические психологи самых разных направлений. Счастье можно найти даже в самые темные времена, если не забывать обращаться к свету.